Я живу в жестком графике. Засыпаю в 2, просыпаюсь ровно в 6. Ем только овощи. Занимаюсь спортом каждый день. Меня бросил парень. Родителей не видела почти 3 года. Нахожусь в постоянном стрессе. За неделю потеряла 10 кило. И все ради карьеры. Ведь я работаю... моделью. Добро пожаловать в Милан. Это «Жизнь других». По праву считается столицей моды. Конечно, тут творят так много известных дизайнеров, но неужели только мода интересует местных жителей? Давайте же сегодня все это и узнаем. Мода, безусловно, занимает одно из самых важных мест в жизни каждого миланца. Поэтому я запросто могла бы родиться в семье Джильоллы Куриэль, директора магазина платьев от кутюр. С пеленок следила бы за модными трендами и наверняка мечтала бы о карьере модели. А возможно, родилась бы в семье Стефано и Бьянки. Жила бы с родителями в типичной миланской квартире и всей семьей болела бы за любимую футбольную команду. Но также я могла бы родиться в семье герцогини. Унаследовала бы дом и немало земель. И обожала бы по выходным слушать оперу в Ла Скала. Но родилась бы я с титулом или без него, жила бы в особняке или небольшой квартирке на окраине Милана, мое утро начиналось бы абсолютно одинаково. Вот так выглядит завтрак каждого миланца. Кофе и круассан. Не могу себе даже представить какой-то другой завтрак. Яичницу какую-нибудь или чего хуже, кашу. Хочу заметить, что утром практически все пьют капучино, ведь пить его после полудня – дурной тон. В 12 часов в Милане приходит время ланча. И там уже и паста, и пицца, и первое, и второе. Вы можете удивиться, как при таком рационе многие итальянцы сохраняют фигуру и прекрасно выглядят. Но и на это есть ответ. Все миланцы хотят хорошо выглядеть и при этом не отказывать себе в любимой еде. Поэтому кто-то ходит в спортзал, кто-то занимается бегом или ездит на велосипеде. Я же обожаю трекинг и на выходных выбираюсь в горы. Вот вам и итальянский лайфхак. Любишь вкусно поесть, люби и 100 раз присесть. Хотя в некоторых случаях миланские врачи все же рекомендуют воздержаться от лишних калорий. Женщинам во время беременности важно сохранять хорошую физическую форму, ведь это поможет им при родах. Поэтому я своим пациенткам рекомендую быть поосторожнее с пастой, пиццей и прочим мучным. Ведь аппетит у них ого-го. Массимо работает в самом известном госпитале Милана. При наличии страховки роды будут абсолютно бесплатными. В противном случае придется заплатить от 6 до 10 тысяч евро. Маму с малышом выписывают в течение 1-2 дней после родов. И следующие 3 месяца они проведут вместе, пока не закончится декретный отпуск и не придет время идти в детский сад. Все дети с 3 месяцев и до 5 лет могут претендовать на место в государственном детском саду. Каждый год с 4 по 28 февраля родители отправляют онлайн-заявку в сады, которые находятся неподалеку от дома. Каждый сад назначает свою стоимость, которая напрямую зависит от заработка семьи. Если суммарный доход семьи не превышает 6 тысяч евро в год, то ребенок будет посещать садик бесплатно. Но чем больше зарабатывают родители, тем больше они будут платить.
Легче полететь на Марс, чем устроить ребенка в государственный сад. Конкурс огромный, и моему сыну не хватило места. Нам пришлось пойти в частный, а цена их стартует от 1000 евро. Я решила пойти в один из государственных садов, месячная стоимость которого не превышает 475 евро, чтобы вы все увидели собственными глазами. Ну, вот это вот вход в детский сад. Тут ресепшн, тут приводят детей, сразу видят родители, что сегодня в меню. Понимаете, вот тут цукини, ризотто, паста биологическая. Все это специально заказывают для детей, потому что это эко-садик. Понимаете, что такое эко-садик? Это означает, что все из эко-материала. Шкафчики для детей, видите? Сейчас весь мир борется за чистоту окружающей среды, поэтому и мы не отстаем от моды. В нашем эко-саду дети питаются только экологически чистыми продуктами, которые мы закупаем у фермеров. Видимо, любовь к трендам прививают младенцам с пеленок. В саду всего 4 группы по 20 детей. В каждой группе 3 воспитателя, которые с понедельника по пятницу играют с детьми, разучивая стихи и песни и следя за их безопасностью. Вот вы думаете, такая веселенькая тележечка, мягкая причем такая. Думаете, для того, чтобы перевозить игрушки, я не знаю, еду или катать, развлекать детей? Нет, ребята, эти тележки предусмотрены в садике для эвакуации. Если вдруг, я не знаю, пожар, наводнение, какое-то цунами, не дай бог, сюда детей все грузят и побежали, и они все радуются, катаются. К счастью, нам еще ни разу не приходилось эвакуировать детей. У нас все тихо и спокойно. Игры, занятия, обед и, конечно же, тихий час. А это спальная комната. Как и все дети, в миланском садике дети спят. Это на маленьких кроватках, но кроватки не простые, кроватки из эко-дерева. Вот. И у каждого подписано, видите? Каждая кроватка подписана под ребенком. Тоже у него своя простыночка, своя игрушка, подушечка. Жалюзи закрываются, потолок подсвечивается. И, честно сказать, я бы с удовольствием выходила в такой садик. А еще иди сюда, покажу тебе еще кое-что. И это игровая площадка на открытом воздухе. Вот так вот выход из каждой группы прямо на улицу, и все. Простор. Вон с мячами играет, все. Вся территория закрыта. Тут рисуют. Ну, красота. Просторное, огромное вообще, видите, пространство для детей. Такие садики с большой площади можно встретить только в новых районах. В центре, конечно, места очень мало и садики поменьше. А вот такие новые садики строят в новых районах. Поэтому я бы жила в новом районе. В новом районе по соседству со Стефано и Бьянкой. Семья финансиста и госслужащие всю жизнь живут в съемной квартире и даже не собираются покупать себе свое жилье. Несмотря на хороший заработок, мы считаем глупостью покупать собственное жилье. Гораздо проще платить за квартиру от 1 до 3000 евро каждый месяц, чем выложить за нее сразу 500 000. Все самое интересное в Милане можно увидеть за несколько дней. Поэтому посетить не только столицу моды, но и другие города Европы в одном путешествии вам поможет компания «Интерс». На их сайте можно найти подходящее направление и рассчитать полную стоимость с учетом виз, билетов и дополнительных экскурсий. Я бы на вашем месте не тратила время, а уже планировала поездку вместе с «Интерс». В 120 квадратных метрах супруги живут с 2 детьми, собакой и котом. В месяц на коммуналку уходит 150-200 евро. Как обустроен быт в типичных миланских квартирах, я вам сейчас с удовольствием покажу. Так, здесь вы, конечно, проводите вечера, да? Да. Что вы смотрите? Мы любим реалити-шоу. Каждый вечер смотрим всей семьей. Ой, а кто это пластинки у вас слушает? Сейчас это коллекция сына, но когда-то ее начал я. Я поняла. Господи, чтобы я знала в детстве, что эти пластинки надо собирать, я бы не повыбрасывала. Все.
так, знаешь, уже магнитофоны. Очень просторная вообще у вас комната, на самом деле. Миланцы любят минимализм и большие пространства, поэтому стены в квартирах обычно белые, и в комнатах стоит только самая необходимая мебель. Сразу возле просторного зала располагается кухня, в которой тоже частенько собираются все члены семьи. Сколько раз в неделю вы ходите в супермаркет? Закупаемся раз в неделю, но каждый день все равно приходится что-то докупать. Сколько, когда вот вы ходите раз в неделю, делаете большой маркет, сколько вы тратите денег? За один поход в магазин мы тратим примерно 100-125 евро. Несколько раз в неделю домработница помогает Бьянке с уборкой. Ее услуги стоят 10 евро в час. У каждого члена семьи своя комната, ведь все взрослые и каждому необходимо пространство. Но самая большая комната оказалась у Элизы. Вот такая стандартная, на самом деле, подростковая комната. Тебе много уроков задают в школе? Домашки полно. Каждый день 3-4 часа на нее трачу. Вот как вот вы имеете дочку-подростка, живете в Милане. Она может ходить куда-то гулять допоздна. Мы разрешаем ей гулять допоздна, но в таком случае обязательно ее забираем или вызываем проверенное такси. В Милане родители строгие, контролируют своих детей? Или, в принципе, то есть они уже взрослые, самостоятельные в 16 лет? Мы в курсе того, что происходит в жизни наших детей. Мы даем им советы, но у них полная свобода выбора. Миланцы чувствуют связь с родителями на протяжении всей жизни. Их мнение играет для нас важную роль вне зависимости от нашего возраста. Милан – это все равно считается столица мода. А кто у вас в семье больше модница, дочка или жена? Мы все модники. У всех шкафы забиты одеждой. Мужчинам в Милане плевать, как они выглядят, или он тоже должен быть именно фэшн? Я, например, не покупаю бренды, но обожаю шить костюмы на заказ. Давай покажу. И тут я потеряла дар речи. Мне кажется, у многих моих подруг одежды гораздо меньше. Сережа, иди сюда, покажи гардероб миланского мужчины. Вот, вот. А, так это не конец? Так, галстуки. Ой, хорошо, я сейчас, подожди, я поняла, я не могу их снять. Я сейчас, подожди. Сколько у тебя галстуков? Ты знаешь? 200 штук. 200 галстуков. Вот что значит миланский. Женщинам ведь можно, а чем мужчины хуже? Правильно, правильно. Пусть себе покупают, а я буду тогда покупать. Ай, смотри, падает, боже мой. Скажи, пожалуйста, я вот была в Лондоне, чтобы сшить в Лондоне костюм на заказ, это будет стоить от 2000 евро. А в Милане тоже так же дорого сшить костюм? Все зависит от качества материала. У меня есть костюм и за 7000 евро. В общем, дорогое удовольствие шить на заказ костюм, но красиво. Миланские мужчины обожают одеваться со вкусом. Могут даже последние деньги потратить на пиджак и рубашку, лишь бы произвести неизгладимое впечатление на окружающих. Сын Стефана и Бьянка недавно поступил в университет, а их дочь Элиза еще учится в школе. В этом году я буду поступать в старшую школу, поэтому надо определиться со специальностью. От этого зависит, в какой университет я смогу потом поступить и кем в дальнейшем буду работать. Старшие школы в Милане, как и во всей Италии, профильные. Поэтому с 14-летнего возраста школьники начинают всерьез задумываться о своем будущем. Среднее образование миланцы получают на протяжении 13 лет. Государственные школы бесплатные. Частные будут стоить около 4-5 тысяч евро в год. Меня отдали в государственную школу, ведь знания там дают гораздо лучше. Что такое День знаний, в Милане никто не знает, потому что дата начала занятий в школах каждый год разная. По утрам уроки начинаются, как правило, в 8 часов, и каждый из них в среднем длится 50 или 55 минут. Я люблю школу, но очень жду конца уроков, чтобы поскорее пойти на футбол. Футбол, пожалуй, можно считать национальным видом спорта, ведь его обожают все. Да, я футбольный фанат. Мы с подругами болеем за миланскую команду «Интер». На выходных мы всей семьей ходили на игру Милана. Жена с дочкой волновались не меньше меня с сыном. Я с 3 лет занимаюсь футболом, мечтаю стать знаменитым футболистом. Кристиана играет в детской команде «Конкерецези» с еще 20 сверстниками.
3 раза в неделю после уроков они по несколько часов проводят на поле, оттачивая свои навыки. Такие занятия для детей бесплатные. Родители платят всего 250 евро в год за форму и инвентарь. Все мои ученики живут футболом, но по статистике лишь 1 из 5000 в будущем становится профессиональным спортсменом. Но как бы местные жители не обожали футбол, мода вне всякой конкуренции. Милан – это рай для всех любителей моды. Здесь находятся главные офисы самых культовых марок, среди которых и бренд Альбертой Феретти. Знаменитый дизайнер недавно успешно презентовал новую коллекцию. И теперь работа в ее миланском офисе кипит днем и ночью. Предлагаю увидеть все это изнутри, ведь все мы сотни раз слышали о модных домах, но немногим удавалось там побывать. Альберта, что в этом году будет модно носить женщинам? И из сезона в сезон я всегда говорю, модно любить себя, следить за своим телом, за своим внутренним миром, быть в курсе последних тенденций и всегда быть женственной. Что должно быть в гардеробе, вот базово, у каждой женщины? У каждой женщины обязательно должно быть платье, надевая которое она чувствует себя особенной. Но не забывайте, что не одежда красит человека, а человек – одежду. Я, когда вот гуляла по Милану, обратила внимание, что здесь многие женщины выбирают черный цвет. Это очень красиво, это очень элегантно, но очень много черного. Почему? Почему в Милане женщины ходят в черных одеждах? Черный – это базовый цвет. Он подходит любым типам фигуры, скрывает недостатки и подчеркивает достоинства. Вы никогда не увидите на итальянке кислотные или вырви глаз цвета. Это не просто дурной тон. Это какое-то неуважение к себе. Несколько раз в год все дизайнеры демонстрируют свои коллекции на Неделе моды. А модники со всего мира съезжаются сюда, чтобы посетить показы любимых брендов и обновить свой гардероб. Каждая миланская неделя моды приносит в казну города около 55 миллионов евро. При этом знаменитые бренды тратят на организацию одного показа от 250 тысяч до 1 миллиона евро. Ведь за ними наблюдает весь мир, и нельзя ударить лицом в грязь. Милан – город моды, и тут показы могут проходить на самом деле где угодно. Вот идешь по улице, они могут тут проходить, могут на крыше проходить, могут на вокзале, могут в театре Ла Скала. Вот идешь в дом, вот могут тут проходить. Идем посмотрим, может, что-то проходит сейчас. И я не ошиблась. Один из брендов все же организовал презентацию новой коллекции в одном из старинных палаццо в самом центре. Неделя моды в Милане. Каждый день проходят показы, но меня интересуют не они, а закулисье. Что, сейчас мы все и посмотрим, идем? С минуты на минуту все начнется. Поэтому пока есть время, очень хочется узнать немного о модельной жизни. Есть разница выходить у именитого дизайнера или у простых дизайнеров в цене? Пока я не стану, как Наоми Кэмпбелл, гонорар везде стандартный. За показ начинающим платят 100 евро, опытным 500-700. А вот гонорар топ-модели уже исчисляется шестизначными цифрами. Многие юноши и девушки в Милане мечтают о карьере модели. Но они часто забывают, что модельный путь довольно тернистый, и не всем удается занять место под солнцем. Мы постоянно бегаем по кастингам и получаем кучу отказов, прежде чем нас все же возьмут куда-то. Конкуренция огромная, и мы месяцами можем сидеть без работы и денег. При этом мы должны выглядеть идеально. А у вас есть какая-то диета, когда неделя моды проходит? Да, конечно. Хотя пока я стояла за кулисами, некоторые модели во все уплетали сэндвичи, бургеры и картошку фри. Может, на нервной почве, конечно. А вообще сложно ходить по подиуму, ребята? Ну, вот скажите. Мне кажется, я так прошел красиво, в красивой одежде, и все. Или это все-таки сложная работа? Это не просто, главное не споткнуться. А вы когда-нибудь падали? Вот часто я вижу видео, идет модель красивая на высоких каблуках и чик-чирик упала. У вас было такое когда-нибудь?
Я один раз так оступилась, что кубарем летела вниз по лестнице. И как, и нормально? Вот легла, упала, встала и пошла опять? Встала и пошла дальше, сделав вид, что так и было задумано. Боже, какой кошмар, слушай. Тогда уже можно и сломать и ногу, и руку. Ну вы аккуратнее, девчонки, берегите себя и мальчишки. Когда начался показ, я переместилась в зрительный зал. И, глядя на некоторые наряды, я пыталась понять, для кого же они сшиты. Дизайнеры должны экспериментировать, рискуя тем, что их одежду, возможно, никто даже не наденет. Ведь без этих экспериментов мода стояла бы на месте, и мы до сих пор ходили бы в платьях с затянутым корсетом. Ежегодно Миланский технический университет выпускает 130 будущих дизайнеров. Талант талантом, а высшее образование лишним не будет. Диплом бакалавра можно получить за 3 года. Стоимость обучения в Милане зависит от доходов семьи студента и достигает 4000 евро за год. А студентам с хорошими оценками частично или полностью могут оплатить обучение. Несмотря на то, что в университетах множество факультетов, наибольшей популярностью пользуется мода. Но оказывается, у всей этой красоты есть обратная сторона медали. Мода идет следом за нефтеперерабатывающей промышленностью по масштабу загрязнения окружающей среды. Поэтому мы на этапе учебы пытаемся донести нашим студентам, как важно использовать экоматериалы и ткани из вторсырья. Если вы путешествуете по Италии, то можете ощутить себя настоящим итальянцем, выбрав правильное авто. А искать его я рекомендую на Discover Cars. Множество предложений по аренде авто в Европе и во всем мире. Доступные цены и десятки тысяч положительных отзывов на Discover Cars. Также советуют добавлять полное покрытие, чтобы защитить себя от неприятных сюрпризов. А также специально для вас Discover Cars подготовил скидку, которую вы можете найти под видео. Чтобы уменьшить потребление пластика, правительство страны придумало следующую систему. Каждый житель Милана может набирать 6 литров воды бесплатно в день, как хочешь. Вот по такой санитарной карточке, которая есть у каждого итальянца. Вот смотрите, так вот он приходит с бутылкой со своей. Видишь, так вот вставляет карточку свою. И все, и нажимаешь кнопочку. И идет тебе вода. Стоп, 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 стоп. О, все, молодец. Все. Ну что, Сережка, на. Мой оператор так любит пить. Вот так вот, удобно, хорошо, экономно. Прекрасно, правильно? Идем дальше. Но и это еще не все. В некоторых районах Милана жителям домов выдают мусорные пакеты со встроенным чипом. Правительство решило контролировать, насколько добросовестно мы сортируем мусор. Обещают, что в ближайшие несколько лет в каждой квартире будут такие пакеты. Одной из главных достопримечательностей Милана является театр Ла Скала. Почти каждый день ровно в 20:00 после 3-го звонка начинается опера или балет. Купить билет в театр несложно, а вот увидеть, что происходит за кулисами, не так-то и просто. Поэтому именно за кулисы я и отправляюсь. Ну, не знаю, так чистенько, весело, знаешь, на больницу похоже. Честно говоря, даже не верится, что тут театр. О, режиссер по свету. Идем посмотрим, тоже интересно. Чао. Привет. Чао, Андреа. Добрый вечер. Андреа, да, буэносера. Так, что вы тут делаете? Иду, такая тишина в коридорах, ничего нет, никого нет. Так, что у вас тут происходит? О, сцена, так. Хоть, понимаешь, увидела, что это театр, как будто. Так, и что вы делаете тут? Мы готовимся к опере «Турок в Италии». Сегодня премьера. Андрей, скажи, а сколько вы репетируете вот перед выходом спектакля? Вот сколько вот репетируете, чтобы вот все было вот точно, прям точно по свету, по декорациям, по музыке? Вот сколько это времени? Чтобы все работало как часы, и мы не опозорили честь Великого театра, приходится около 20-25 часов непрерывно настраивать свет. Хоть театру уже 250 лет, у нас постоянно аншлаг. Билеты стоят от 18 до 260 евро. И обычно за 2 недели билетов не найти.
И пока спектакль не начался, мы отправились, конечно же, на сцену. Святая святых, Андрей. Это наши декорации. Декорации, посмотри. О, так это же сцена. Да, за нами зрительный зал. Да, ага. Закрыли занавес, видишь, уже все готово к сцене. У нас в штате 50 работников сцены. Осветители, декораторы, режиссеры и звуковики. Попадают сюда только лучшие из лучших. Андрей, ну ты, наверное, смотришь все спектакли в Ла Скала, которые есть бесплатно. То есть ты счастливчик. Я счастливчик. Мне кажется, что я весь репертуар наизусть знаю, ведь работаю тут уже 15 лет. Андрей, ну ты же можешь приводить своих друзей сюда бесплатно, детей, чтобы они сидели тоже и смотрели, правильно? То зачем покупать билеты? Стульчик поставил и посмотрел. То есть, как всегда, есть знакомство. Почему? Ну ты же покупаешь билеты. Все мои друзья или родственники в состоянии купить себе билет. Но раз в год мне, как работнику, разрешено взять несколько билетов для семьи. Ну да, Ла Скала — это не шуточки, конечно. Пока артисты Ла Скала блистают на мировых оперных и балетных сценах, работники сцены остаются в тени. Поэтому интересно узнать, какие отношения складываются между этими параллельными мирами. Считается, что вот режиссеры, актеры – это такие сложные люди, и они все время, знаешь, эмоциональные, все им не так, все так. Вот вы часто конфликтуете с актерами, с режиссерами? Или у вас дружба, или вы вообще друг друга не знаете? У нас, как и везде. Бывают ссоры и недопонимания, но мы на работе и должны не забывать об этом. Поэтому все конфликты остаются далеко за пределами сцены. Противнее женщины или мужчины-актеры? У каждого пола свои особенности. Одни могут долго таить обиду, другие в лицо высказывают все свои недовольства. А бывает такое, что Андрей, почему на спектакле на меня вот луч тут не упал? Я что-то специально тут, я не знаю, что мне сделать, чтобы это было отражалось. Было такое, да? Ах. Очень просят сделать их помоложе. Или направить свет так, чтобы не видны были мешки под глазами. Когда я так говорю своему режиссеру и оператору, говорю, я же, говорю, видишь, вот старая, видишь, они говорят, иди к пластическому хирургу, они мне говорят, а ему ничего не можем сделать. Вот так что отвечаем тоже, если что. Пока некоторые ведущие артисты получают по 2000 евро за спектакль, Андрею приходится работать целый месяц, чтобы заработать столько же. Разумеется, после вычета налогов. Но в Милане это считается средней зарплатой. Для сравнения, акушеры зарабатывают столько же, а адвокаты и экономисты получают 2500–3000 евро. Прожить на 1500 в Милане сложно, но можно. Для нормального комфортного существования надо хотя бы 2500–3000 евро. Катя, например, зарабатывает символическую сумму, работая в университете. При этом живет в старинном особняке в пригороде Милана. Спросите, как ей это удалось? Нет, она не экономила на обедах. Она вышла замуж за герцога. И теперь она совмещает свою профессорскую деятельность с благотворительными вечерами и приемами у королевских семей. Мы с мужем случайно познакомились на одном званом ужине. Я и подумать не могла, что он герцог. Мы долго встречались, и о его титуле я узнала спустя много времени. Прям как в сказке. Теперь супруги живут счастливо в своем огромном доме и воспитывают сына. Именно он решил приготовить обед по случаю моего визита. Так, подожди, а я не понимаю, почему это герцог сам стоит на кухне и готовит? Как это так получается у вас? Это наша семейная традиция. Не просто сесть за стол, да, а именно и готовить. Мне так интересно, что и герцогиня тоже стоит здесь, да, с половником в руках. Вот это у вас семейка. Кать, меня еще, знаешь, что интересует? Чем еще ребенок занимается помимо приготовления обеда для семьи, домашними делами? Он прекрасно убирает, следит за нашим хозяйством. Мы все научены делать всю работу сами. Юноше явно не грозит пополнить ряды золотой молодежи. Мне интересно, скажи, вот какой у вас график жизни? Вот. Все, как и у всех, завтракаем и разъезжаемся каждый по своим делам. Я преподаю в университете, у супруга бизнес, ну а сын учится в школе.
А скажи мне, а в школе знаешь, что ты герцог? Как вот к этому относятся? Или, в принципе, детям все равно? Знают, и учителям порой очень неудобно. А что значит неудобно? Они не могут сделать тебе замечания? Я учусь в государственной школе, поэтому между мной и учителями большая социальная разница. Им от этого некомфортно. Галиатца, как обычный ребенок, ходит в госшколу и каждое утро едет в нее на поезде, ведь мы живем за городом. Здорово, что вы выбрали такой путь. Вы действительно не закрыли ребенка, которому надо будет жить в современном обществе. Оказывается, повседневная жизнь герцогов практически не отличается от жизни других. Ведь они ходят в обычные магазины за покупками. Также оплачивают счета за коммунальные услуги и не кричат на каждом углу о своем статусе. Но что тогда дает титул в 21 веке? Интересно. Титул не освобождает меня от бытовых или обычных человеческих проблем. Он лишь дает определенный статус в обществе и обязывает выполнять целый ряд правил. Ну, ты же преподаешь еще в университете, а вот как студент относится к тому, что им преподает сама герцогиня, знаешь, не просто профессор какой-то, знаешь, именно учитель, а именно герцогиня. Вот на них это как-то влияет? Они задают много вопросов. У наших предков в одном из фамильных имений жил Леонардо да Винчи, которому я посвятила книгу. Так что мне есть что им рассказать. Да-да, тот самый Леонардо да Винчи гостил несколько лет у праотцов рода Мельци, а в качестве благодарности создал фреску в их доме, которая по сей день радует глаз герцогов. Вот такой вот музей, не выходя из дома. Оставив Галиатцу доготавливать обед, мы с герцогиней пошли смотреть дом. И пока мы остались тет-а-тет, я решила задать несколько личных вопросов. Катя, а скажи мне, вот ты же уже так долго живешь в браке. Вот есть ли какой-то секрет от герцогини, как прожить долгую, счастливую семейную жизнь? Все просто. Не пытайтесь поменять человека, который рядом с вами. Примите его со всеми достоинствами и недостатками. И еще момент. Мы с мужем никогда не ссоримся больше 5 минут. Ровно 5 минут. А потом расходимся по разным комнатам. А кто первый через 5 минут приходит, ты или он? По-разному. Если прихожу я, то обнимаю его и спрашиваю, понял ли он, о чем я хотела ему сказать. Он же, наоборот, сразу переводит тему на что-то другое, и мы не вспоминаем больше о ссоре. То есть все записали вот от герцогини лайфхаки счастливой семейной жизни. Свободное время герцоги обычно проводят в кругу семьи или, например, в Ла Скала. Но не все могут похвастаться такой размеренной и спокойной жизнью. Итальянцы католики, поэтому каждое воскресенье всей семьей они ходят в церковь на службу. Но многие миланцы могут позволить себе приходить в церковь каждую ночь для того, чтобы расслабиться, отдохнуть и потанцевать. Но не спешите их осуждать. Подождите. «Не суди, да не судим будешь» – идеальный слоган для ночного клуба, который вот уже 19 лет находится в стенах бывшей церкви. 40 лет назад церковь отказалась от этого помещения, так как оно было слишком мало для местных прихожан. Здание перешло во владение муниципалитета, и он начал сдавать его в аренду. В Италии такая ситуация не редкость, и местные относятся к этому нейтрально. В соседнем городке в похожем здании и вовсе сделали пиццерию. Мне уже не терпится попасть внутрь и посмотреть, как там все устроено. Но прежде пообщаюсь с Виторио. Именно он каждый день решает, кто попадет в самый популярный ночной клуб Милана, а кто останется мерзнуть на улице. Ты сегодня всех пустил или кого-то не пустил уже? Не пускаю слишком выпивших и плохо одетых людей. Очень часто этим грешат именно мужчины. А я смотрю, что проходят люди такого, не дети, такие вот лет за 40 им, да?
Не знаю, как у вас, а в Милане 40-летних не спешат записывать в ряды стариков. У нас абсолютно все до самой старости живут полной жизнью. Ходят в ночные клубы, бары, на фитнес, йогу, в кино и даже на свидания. Ну, а скажи мне, сложная у тебя работа? Бывают конфликты с людьми, которые там навеселятся, знаешь, выпьют много там воды, кофе, я не знаю, что там они пьют. Как правило, нет. Все конфликты мы пресекаем с самого начала. А скажи мне, а где ты раньше работал? Был адвокатом. А почему ты поменял свою работу адвоката на эту? Мне скучно было сидеть в офисе. Когда-то в студенческие годы я тоже стоял на фейс-контроле, и мне это очень нравилось. Вот я в 45 лет и решил сменить род деятельности. Ну, слушай, во-первых, я замерзла, можно я уже пройду? Я очень хочу посмотреть, что там в церкви. И, честно говоря, никогда не была в ночном клубе в церкви. Это правда, никогда. Конечно, проходи. Все, грация, все, идем. Ну, конечно, это невероятно. Я была... Грация. Я была в разных клубах в мире, и в подвалах, и в странных помещениях, и в ангарах, где угодно. А в церкви я никогда не была. Я даже представить не могла, что в церкви можно сделать ночной клуб. Но в Милане далеко не всем есть дело до ночной жизни. Мы должны быть сильными. Только вместе мы сможем справиться. Они хотят забрать у нас все до последнего, я знаю. Но мы дадим им отпор. Я и мои коллеги никого из вас не дадут в обиду вашим бывшим женам. Я будто попала в параллельный мир. Но нет, это реальность для Милана. Я нахожусь в клубе разведенных мужчин. Оказывается, в Милане после развода в большинстве случаев помощь необходима именно мужчинам, а не женщинам. В клубе даже есть свой юрист и психолог. Как часто вы тут собираетесь? 3 раза в месяц проходят собрания. Мы принимаем новых участников, а также помогаем тем, кто уже долгое время проходит через бракоразводный процесс. Ведь в идеале он длится полгода, а в худшем случае может затянуться на несколько лет. Какие главные проблемы вы тут обсуждаете? Конечно же, экономические. Это самая большая проблема. Многие мои друзья после развода попросту оказались на улице без копейки денег. Бывшие жены забрали у них все до трусов. А вот вы как психолог скажите, с чем чаще всего сталкиваются мужчины при разводе? Потому что мы привыкли, что женщин нужно оберегать, защищать, поддерживать. И никто никогда не задумывался, что как могут страдать мужчины. Мужчины испытывают колоссальный стресс, чувствуют себя потерянными, разбитыми, брошенными. А у жен хотя бы остаются дети, а мужчина остается один. А вот какие самые тяжелые, сложные случаи были вот у вас? Ходил к нам один парень, но он покончил с собой. Развод попросту свел его в могилу. Чтобы обезопасить себя и не оказаться в такой плачевной ситуации, мужчины подписывают брачные контракты. Но некоторые для полной перестраховки просто не женятся. Раньше был закон, который на 100% защищал женщин. Они не только все забирали, но еще долгие годы после развода могли требовать материального обеспечения себя любимой. Благо, несколько лет назад этот закон отменили, и мужчинам стало хоть чуточку легче. Вот так, слушайте, вот, ну, просто, вот извините, конечно, вот я могу вам сказать, дорогие мужчины, что я разводилась 2 раза. Я оставалась с 2 маленькими детьми. И, ну, я нашла силы в себе идти дальше, и жить, и работать. Вот, а вы не думаете, что развод – это какой-то такой момент для того, чтобы начать новую жизнь, найти новую любовь, найти новые интересы? Мы, итальянцы-католики, однолюбы. Мы верим в брак на всю жизнь. И я хожу сюда не для того, чтобы отпустить ситуацию и опять жениться, а чтобы понять, как вернуть свою бывшую, потому что кроме нее мне никто не нужен. Кроме самих пострадавших, клуб посещает и их группа поддержки. Скажите, а вы почему тут? Что у вас произошло? Я пришел поддержать сына. Без отца я бы не справился, он моя опора и спасение. Жена отобрала у меня все до копейки.
Я вынужден жить в общежитии с еще 11 людьми, ведь это все, на что у меня хватает денег. И если бы не отец, то меня бы тут сейчас не было. Я рада, что мой муж этого не слышит, иначе бы реально сбежал. Все, рогатцы, удачи вам. Я, в общем, буду держать за вас кулачки, чтобы у вас нашлись силы пойти дальше. Потому что жизнь у нас одна, и нужно идти вперед. Родители в Милане часто поддерживают своих детей, сколько бы лет им не было. Особенно это касается матерей с сыновьями. Мужчины до самой старости могут жить с мамой и прятаться за ее юбкой. Ведь большинство из них маменькины сынки. И порой они настолько беспомощны, что даже грустно на это смотреть. Знакомьтесь, это Рафаэлла. У нее 2 детей, сын и дочь. И если дочь давно живет отдельно со своей семьей, то сын в свои 40 все еще живет с матерью под одной крышей. Рафаэлла разделила свою квартиру на 2 части, чтобы дорогой сын всегда был под боком у матери пенсионерки. Пенсионным возрастом в Италии считается 67 лет. В последнее время эта цифра увеличивается все больше и больше, поэтому порой сложно проследить за тем, когда ты можешь выходить на заслуженный отдых. Рафаэллу уже несколько лет можно официально назвать пенсионеркой. Она по-прежнему надевает свои лучшие наряды, чтобы выйти с утра на чашечку кофе. Рафаэлла, а кем вы работали до пенсии? До пенсии? Я не на пенсии. Я влюблена в свою работу и буду трудиться до последнего вздоха. То есть вы чем занимались, тем и занимаетесь сейчас? Вот уже 59 лет я создаю платья. Могу и тебе сшить, если захочешь. Рафаэлла типичная миланская пенсионерка. На первый взгляд, вся ее квартира обставлена произведениями искусства. На самом же деле она лишь, как и большинство итальянцев, умеет искусно комбинировать дороговизну с товарами с барахолки. Вот и весь секрет. Рафаэлла, а как другие люди вашего возраста вот в Милане живут, вы знаете? Кто-то работает, кто-то сидит с внуками, а кто-то просто днями напролет играет в карты. А государство выплаты делает людям вашего возраста? Выплаты есть, но это мизер. Тот, кто полагается только на них, будет разочарован. Средняя пенсия в лучшем случае 700 евро, поэтому без помощи детей или без работы будет непросто. Мне 90 лет, я всю жизнь честно проработал. Сейчас получаю всего 400 евро в месяц. Сын помочь мне не может, поэтому я продал свой дом и теперь живу в общежитии. А если сейчас была бы возможность вернуться назад, вы что-нибудь изменили бы в своей жизни? Единственное, чего бы мне хотелось, чтобы мой муж был жив. Так не хватает его сильного мужского плеча рядом. Как вообще, возможно ли человеку сохранить со временем бодрость духа, ощущение счастья, желание жить? Вот есть какой-то секрет? Люди часто забывают, что видеть красивые вещи, слышать музыку, видеть и чувствовать этот мир – это уже большое счастье. Вечно недовольные люди пустые внутри. Поэтому наполняйте себя, и тогда вы будете самым счастливым. Способность находить счастье в мелочах не только делает нашу жизнь ярче и интереснее, но и помогает пройти через все невзгоды с улыбкой на лице. В Милане любят начинать утро с чашечки кофе, болеть за любимую футбольную команду, следить за модой и слушать оперу. Ну, вы сейчас скажете, что это делают все итальянцы. Да, правильно. Но миланцев от остальных отличает Трудолюбие, целеустремленность, собранность, исключительный вкус, уверенность, Смелость. коммуникабельность,
азартность, любовь к природе, вспыльчивость. Искренность. Можно копировать стиль жизни других, но куда более интереснее прожить свою единственную жизнь так, чтобы ее хотели повторить другие.